Мы открываем сегодня консультационный центр. С помощью консультационного центра наши граждане смогут получать достоверную информацию обо всех аспектах деятельности управления. Какие нужно выполнить для пожарной безопасности? Вот мы обеспечить пожарной сигнализации и первичными средствами пожаротушения. Это как самое основное, что ну, по первичным средствам пожаротушения что имеется в виду. То есть как, как и тушители. И как как Я как частный предприниматель очень рад, что у нас в городе наконец-то открылся информационный центр. Благодаря ему наши жители, предприниматели могут узнать много нового. Мы очень рады этому открытию центра. Просьба обращаться сюда в любое время суток, дня. Вам проконсультируют, окажут любую помощь. Вас тут будут рады видеть. У нас в области открылся третий консультационный центр, который будет обеспечивать консультацию гражданам и жителям нашей области. Таких городов, как Андроцит, Красный Луч, сел и поселков Андроцитовского района. Будут даваться консультации по техногенной безопасности, по пожарной безопасности, по гражданской защите населения.